It's a very important Russian poet, and actually it is written by him. Not only attributed, but he has really authored that song. It's a Russian folk song. It's called Zichki. Было у тёщи семеро зятёв, было у ласковой семеро зятёв. Орончик взять, лаванчик взять, абрамчик взять, натанчик взять, мастейчик взять, мастейчик взять. Ваня, Ванюшенька, любимый был зятёк, Ванюшенька, душенька, любимый был зятёк. Стала их тёща в гости приглашать, стала их ласковая в гости приглашать. А рочь мы здесь, ломочь мы здесь, а брать мы здесь, на танчку здесь, на сеть мы здесь, и сеть мы здесь. Ваня, Ванюшенька, на бенты прикатил, Ванюшенька должен был на бенты прокатать. Стала их теща обедом угощать, стала их ласковая обедом угощать. А рочку мацу, соломочку мацу, и сечку мацу, на сечку мацу, а брачку мацу, на танчку мацу. Ване, Ванюшеньке дали холодцу, Ванюшеньке душеньке дали холодца. Стала им теща анкеты заполнять, стала им ласковой анкеты заполнять. А рочь Крабиноч, Соломоч Крабиноч, а Бранч Крабиноч, на танч Крабиноч, Васечь Крабиноч, и сечь Крабиноч. Ваня, Ванюшенька, один из них каплан. Я ехал в поезде своем навстречу летнему закату, туда, где чистый водоем, туда, откуда нет возврату. Я Штирлиц, я тихий воин, тихий секретный воин. Я тихий секретный воин, я странник инкогнито. Они говорят, кто такой он? Кто, интересно, такой он? Скажите нам, кто такой он? Но кто я, не знает никто. Я спокоен, я совершенно спокоен, совершенно секретно спокоен. Меня не узнает никто, потому что я кто? Штирлиц. Кто? Штирлиц. Их бинтер Штиллер Штирлиц. Traveler in disguise. Кто? Штирлиц. Кто? Штирлиц. Traveler in disguise. Traveling with these guys, traveling with the spies. The walls have eyes, the walls have eyes. Где-то там, где-то там, где-то там, где-то там родина мать. Говорит она что-то там, где-то там, но я перестал понимать. Где-то там, где-то там, где-то там, где-то там девушка Кэт. Говорит она что-то там, где-то там, но здесь у меня ее нет. Я сначала хотел переслать ей шифровку 17 мгновений весна, но я сделал себе остановку, поставил себя в режим сна. Я сначала хотел написать ей записку 17 мгновений подряд, но время мое уже близко, уже про меня говорят. Говорят, говорят, поговаривают, говорят, говорят, поговаривают, говорят, говорят, поговаривают, говорят, говорят, поговаривают. Скажите нам, это Штирлиц? Или это вовсе не он? А что если это не Штирлиц, а самый обычный шпион? Правда ли, что это Штирлиц? Скажите, надежен ли он? Или он вовсе не Штирлиц, а самый обычный шпион? Говорят, говорят, поговаривают, говорят, говорят, поговаривают, говорят, говорят, поговаривают, говорят, говорят, поговаривают.
вина. Это штифли? Или это вовсе не он? Или он вовсе не Штирлиц, а переодетый шпион? Правда ли, что это Штирлиц? Скажите, надежен ли он? Или он вовсе не Штирлиц, а русский советский шпион? По имени Павлик Леон. Which has been offered by my friend and colleague Daniel Kahn, whom you know. The song is called, titled in a very tricky, idiomatic way. I don't know how to precisely translate it into Russian, so love lays low. What does this mean? It's pretty much untranslatable, unless probably love is low. Ветры в окно, стало в городе темно, и снова радио передает, что все прошло. Выключи его, лавье слов, мицкий серебро, или это или то, или все, или ничто. Денег ноль или полно, тебе не хватит и все равно. Ведь любовь, любовь есть зло. Кем ты был, во что играл, где ты спал, где вставал, и все на свете забывал, только время терял на эти самые звонки. Больше ничего, белым снегом замело то, что было так давно. Не расскажешь всего, не хватит песни, все равно. Чтоб забыть, забыть ее, love lays you low. Love lays you low.